Привет! Это Вера и новый выпуск дайджеста о нейросетях «Вот-вот». Погода отличная, настроение летнее, а на мне по многочисленным просьбам новый наряд. Короче, врываемся в июнь. Компания NVIDIA представила Project G-Assist – локального ИИ-помощника для игр и приложений. Он подскажет, как победить боссов в Доте, решит головоломку в Fallout и оценит соревновательные матчи, скажем, турнир в Лиге Легенд. ИИ-помощник анализирует происходящее на экране, выявляет ошибки противников и предлагает победные тактики для решения разных задач в реальном времени. Project G-Assist принимает голосовые и текстовые команды, использует компьютерное зрение и большую языковую модель для генерации ответов. А еще оптимизирует игровую систему для лучшей производительности и эффективности. Такой вот легальный читинг. Сбер представил бесплатную бета-версию нейросети Кандински Видео 1.1 для создания роликов по текстовому описанию и изображению. Модель, которая генерирует видео продолжительностью до 6 секунд с частотой 8 и 32 кадра в секунду, поддерживает форматы 16:9, 9:16 и 1:1, теперь доступна всем без ограничений. Также новая версия позволяет оживлять статичные изображения и контролировать динамику видео с помощью параметра Motion Score. Оценить ее возможности можно на платформе Fusion Brain AI и в Telegram-боте Кандински. Eleven Labs представила AI Sound Effects – инструмент на базе генеративного ИИ, способный создавать различные звуковые эффекты по текстовому запросу. Для этого Eleven Labs сотрудничала с медиаплатформой Shutterstock. Новый инструмент генерирует звуковые эффекты продолжительностью до 22 секунд для подкастов, фильмов или игр. Их можно комбинировать с голосовой и музыкальной платформой компании. Доступ к AI Sound Effects открыт всем желающим. При бесплатном использовании пользователь ограничивается лимитом в символах и обязан указывать ссылку на Eleven Labs. Создание звуковых эффектов на коммерческой основе возможно без ограничений. Скоро стоковые сайты превратятся в музеи ушедшей эпохи. Студенты Тюменского государственного университета теперь официально могут использовать искусственный интеллект для написания дипломных работ. Правда, учащимся придется обосновать это решение. Например, уважительными причинами для использования ИИ считаются анализ больших объемов данных или, например, оправданная генерация новых идей и гипотез. Выпускнику нужно будет указать название, цели и методы использования нейросети во введении своей работы, а также подтвердить информацию ссылками на достоверные источники. Объем сгенерированного текста проверит сервисом антиплагиат. Хоть что-то остается вечным. Samsung добавил функции искусственного интеллекта в свои смарт-часы Galaxy Watch. Они доступны в обновлении One UI 6 Watch на базе операционной системы Wear OS 5. Искусственный интеллект будет отвечать за расширенный мониторинг здоровья и фитнеса. С обновлением в часах будут доступны такие функции, как Energy Score для оценки здоровья, Wellness Tips для рекомендаций по улучшению здоровья, Workout Routine для создания тренировочных планов и Race для контроля пробежек или велопоездок. Бета-версия обновления ожидается уже в июне текущего года. И в отличие от назойливого тренера, такого помощника всегда можно отключить до нового приступа мотивации. Группа китайских исследователей придумала нейросеть ToonCrafter для генерации анимационных видео. Ей достаточно всего 2 кадра для создания шедевра. При желании процесс генерации можно усложнить, использовав целый скетч с пошаговой анимацией и раскраской. Нейросеть генерирует видео с разрешением 320 на 512 пикселей и длиной до 16 кадров. Код нейросети написан на Python и доступен на GitHub и Hugging Face. Для удобной работы с моделью подготовлен Jupyter блокнот, который легко открывается в сервисе Google Colab. Наконец-то Китай встал со скамейки запасных и ворвался в гонку ИИ. Французский стартап Mistral AI с поддержкой Microsoft представил свою первую модель генеративного ИИ под названием CodeStral, способную работать с более чем 80 языками программирования.
Новинка может выполнять функции кодирования, писать тесты и заполнять частичный код, а также отвечать на вопросы о кодовой базе на английском языке. Mistral AI описывает код Stral как открытую модель, однако лицензионное соглашение вводит ограничения на коммерческое использование. Компания уже интегрировала код Stral в свою диалоговую ИИ-платформу LeChat и представила платный API. Канадские ученые создали нейросеть, умеющую распознавать разжигание ненависти в соцсетях. Новая система со сложным названием «Мультимодальный преобразователь дискуссий» с легкостью находит взаимосвязь между текстом и изображениями. Точность ее работы 88%. Примечательно, что обучалась нейросеть на комментариях с Reddit. Зато теперь у человека появился надежный, неуязвимый к ненависти помощник, который может выявлять и удалять опасные месседжи, повышая безопасность онлайн-пространства. Шах и мат, тролли! Вот и все. Еще больше расскажем на следующей неделе. И не забывайте подписываться. Пока-пока.